Я как раз там на другом аккаунте Света подписанный. Я как раз. Ребятки, спасибо всем. Петюня, спасибо большое. Сейчас я пойду гляну, ребята. 3 лайка нажмите. А, тихонько, я понял. Так, ребята, сейчас мы все проверим. Сейчас мы все сравним. Сейчас мы будем следить за ними. Так, какая романтика. Романтика. Прямой эфир. Есть. Вот он сидит. Сюда к тебе, сюда. Ага, есть. Есть. Есть, ребятки. 3 лайка, ребята. Все дружно 3 лайка. Велич людини не в тому, що вона має, в тому, що вона дає. Три лайка, ребятки, всей команды. Нас 1300, ребята. Кто поставит перчатку на X3? Напишите. Тихо, бо він мене не знайде. Я ж сижу тихонько, мене там не видно. Самельчик, я все, Ксения, спасибо. Славик поставит перчатку, ребята, на X3. Ксюшка, спасибо тебе и так огромное. Оля, вы тогда на 30-й секунде в конце. Славик поставит на X3. Он тебя не слушает, не важно. Мы следим, главное, если кинуть туман, я буду знать. У кого есть, ребята, туман на 30-й секунде поставить? У кого-то есть туман? Ребята, 12 роз. Сейчас Славик и на перчатку, ребята. Ребята, еще розу есть. Все, у нас X3, ребята. От пончиков, ребята, розы, стоп. Есть перчатка, ребята, от пончиков всей командой. У кого туман есть, ребята, напишите, если есть. Ребята, всей командой от пончиков. Всей командой, ребятки, всей командой. Танюша, спасибо огромное. Ребятки, все дружно. По чуть-чуть, ребята, пока перчатка. 10 секунд перча. Если есть перчатка, еще киньте сейчас. Оль, киньте сейчас перчатку, если есть. Есть перчатка, во. Есть перчатка. Все, Оля, не кидайте. Ксения, спасибо. Ребята, всей командой. Вихев Спорт, спасибо. Ксения, спасибо. Ребята, от пончиков. Вия, спасибо огромное. Ребятки, всей командой. Всей командой. Танюша, спасибо. Ребята, по чуть-чуть. Ария, спасибо большое. 15 секунд, ребятки. Там сильная девочка у нее есть. Вихев Спорт, спасибо, ребята. Ой, блядь, там еще якийсь 40-й левел зашел. Елена, спасибо. Ребята, розы стоп, розы не кидаем. Ребята, розы не кидаем. 3 секунды, блядь. Спасибо, Китюня, не вспіла, по-моєму. Бляха-муха, Китюня. Китюня не вспіла і не умножилась. Ёб его мать. Тушка, спасибо тебе огромное. Китюня, обидно, блин. Ребята, у кого перчатка? У девочка писала на 30-й секунде. Поставь. У нас 7 секунд еще перча, ребята. Обидно, бляха. Может, рука тряслась и не успела. Что ты наделала? Юзер, спасибо. Ольга, да, Оля, поставите перчатку на 30-й секунде. Я могу, Славик. Славик, если вдруг Оля не поставит, то кинешь. Если Оля ставит, то если появится перчатка, тогда нет. И туман есть, Танюша, туман кидай в конце на 30-й секунде. А, где она? Ой, Славик, кидай, все, Оля, я потом объясню. Она находится там, где подарок, нажимаешь слово «эксклюзивные», и рядом квадратик такой, Славик, кидай, в общем, на 30-й. Вот, так, Оль, просто долго объяснять. Мы не успеем. Есть перчатка, ребята. Туман, Танюша, кидай. Ребята, всей командой, ребята, всей командой. Танюш, туман. Юзер, спасибо. Redhead, спасибо. Катюня, спасибо, ребята, всей командой. Юзер, ребятки, 10 секунд. Туман есть у нас, ребята, туман. Стардейл, спасибо. Надия, ребятки, всей командой, по чуть-чуть, ребята, 5 секунд. Ой, нам сундук медведь поставил. Ребята, 2 секунды. Ёб твою мать.
Есть, плю. Спасибо. Бачаджан, мерси. Блин. Спасибо тебе огромное, медведь там. Давай еще один играем, Света. Давай еще один и все. Если выиграешь последний, если я выиграем, 2-1 будет. Хорошо. Играем на 3 победа. Сейчас столец. Езматац мечи хагам. Бачаджан, что на колесион, мерси. О, Давид, привет, брат, как дела? Давид, привет, дорогой. Ничего, приболел немного. Все хорошо. Переехал в Киев. Перчатку дали, о, есть. Приехал в Киев, сейчас приехал в Днепр. У меня я работаю в Днепре, а переехал жить в Киев. Приехал на спектакль, я в театре работаю. Так что все хорошо. Давид. Ну, хорошие ребята вот у романтики. Вообще команда хорошая. А они не имеють перчаток. В нього пишуть, ми граємо на X3, якщо це можливо. Ми не маємо перчаток. Емулька пише. Они на X3 грають, у нас немає перчаток. Дасть монети? Что даст монеты? А, не знаю. То есть, видишь, там минута 15, там надо нажимать на сундук, понял, перед тем, как вот остается 0 времени. Это медведь нам поставил, спасибо медведю большое. Медведю. Ребята, кто кидает перчатку на X3? Оля, смотрите, перчатка находится там, где вы нажимаете на подарок. Вот там слово «эксклюзивное» есть. Чуть-чуть правее, там такой, как квадратик. Вот Таня поставила на X3. Оль, слышите, там, Ксюшка, ты в конце туда. Там «эксклюзивное», потом рядом квадратик такой. На квадратик нажимаете, там перчатка, и под ней слово «отправить». Давид, спасибо большое вам. Ребята, 20 пончиков. И Таня на X3, Ксюха в конце поставит. Рюкзачок там такой маленький, да. Портфельчик. Ребятки, у нас молоток, сундук, господи. Ребята, надо 40 секунд собрать 650 очков. Коли на сундук, в конце в самом. Ну, сейчас уже можно жать, наверное. Ребятки, всей команды. Ребята, на 650 очков. Ребята, Танюша, спасибо. Ребята, всей команды. 27 секунд. Пончики надо. Надо 20 пончиков, ребята. По пончику. Все дружно, ребятки. У нас 1300. Пончики, пончики. 19 секунд, ребята. Миссис Брук, спасибо, ребята, все дружно, по пончику, Олечка, спасибо, ребятки, еще 10 секунд у нас, ребятки, всей командой, по чуть-чуть, по пончику, ребята, по пончику, есть, блядь, Риночка, Марина, спасибо, собрали, спасибо, Таня, кидай перчатку, ребята, всей командой гасим, ребятки, всей командой, пусто, ребята, там, Миша тоже пусто. Ребята, X3, X5 от пончиков, розы стоп, не дало, я понял, Миш. Ребятки, всей командой, X3, X5. Стардейл, спасибо тебе огромное, умножилось. Ребята, розы стоп. Славик, спасибо. Спасибо, ребята, да ну остановитесь вы с розами, вы слышите меня, ребята, у нас перчатка, бросьте розы, ребята, ну что вы делаете? Не кидайте по одной монете, Олечка, спасибо. Стардейл, спасибо. Миссис Брук, спасибо. Ребятки, от пончиков. Мариночка, спасибо. Ребятки, 20 секунд. Виктория, спасибо. Ребятки, все, да не кидайте ж вы эти розы. Ну что вы делаете, ребята? Стардейл, спасибо. Любаша, спасибо. Ребята, 15 секунд. Олечка, спасибо. Да не кидайте вы сердечки, ребята. 30 монет, остановитесь. Юля Беверли, спасибо. Виктория, спасибо. Стардейл, спасибо. Оля, спасибо. 3 секунды. Блядь, все. Миссис Брук, спасибо. Махец Ганац, Мерсях Беджан. It's Mr. Super. Why you got all this play? Ничего, ребята, вы молодцы, все равно вы старались. А, не знаю. 13 винов забери. Ось у нього пише 13 винов кряк.
трек. Sunday can't stop me, but you be like my Beyonce. Make more money than my haters on an off day. Shorty got shines on. 13 винов, Славик время поставил. 13 винов крякнуло, ребята. У нас 2 времени. Есть перчатка у нас? 13 винов крякнуло, ребята. Слав, спасибо тебе, дорогой. Ты так сегодня поддержал вообще. Спасибо тебе большое. Все, что осталось. 2 времени. Все, что осталось, 2 времени. Спасибо тебе, Славик, огромное. 13 винов забрали. Забрав романтика 13 винов со своей командой. 13 винов крякнуло у нас. Света, как дела у тебя? Все нормально там? Я плакать буду сейчас. Там у меня команда сказал, мне хотел 2 победы на первый. Света выиграл, потом не проиграл. Ага, Потом конечно. не выиграл. Ладно, романтика, спасибо тебе большое за игру. У тебя хорошая команда, хорошие ребята. Мы тебя любим, уважаем. И тоже. Хорошего вечера. Целую тебя в губы. Да, так не выключить. Пока. Я очень хотел, ты меня живой видел. Второй день не живешь. Живой тебя увижу, сразу зацелую тебя. Они смеются, глянь-то. Смеются, смеются. Ты меня живой видела. Понравилось им. Ага. Ржуть. Ржуть. Целую тебя в губы. Сегодня. Смеются, смеются. Вот так. Ого, губи пише. А, ото баби грають. Выиграли, ржуть. Забрали 13 винов наши. Ну ничего, ребята, вы хорошо играли. Спасибо огромное. Славику спасибо, Катюне спасибо, Ксения спасибо, Танюшка, Солнце, Оля, Лариса, Миссис Брук, Марина, Вия, Юзер, Оксана, Медведь, спасибо тебе большое. Виспер, Фром, Ирен, Наталья, Тамилка, Редхет, Амангер, Рина, Мурнет, Миша, Молдавчук, спасибо, Ксения, Танюшка, Надия, Оля, Виктория, Дарья, Ира, Лена, Ленок, всем. Я буду ложиться, потому что у меня этот кашель ужасный. Не дает покоя. Я не знаю, как завтра петь, вот как оно на кашель срывается, вот будешь, может, когда там оно не дает петь, понимаете? Подыхай над картошкой, мене картошки нема. Все будет ок. Спасибо, ребятки. Все. Всем пока. Спасибо огромное. До завтра. Написал в личку, Миша. Хорошо.